Сегодня работа немного затянулась. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кто это там шумит?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? Давай, давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?